Звістка про те, що бійці військової частини номер 3056 повертаються додому, облетіло буквально все наше місто. 65 днів вони перебували в АТО під Маріуполем для батьків, дружин, дітей час тягнувся неймовірно довго. Я тепер розумію, як матеря понімають живуть, тому що очень тяжело чекати. 65 днів це для нас було для нас було. Трагедия, конечно, с одной стороны, а с другой стороны гордость, что сын, как говорится, хоть с нашей семьи уже какой-то есть помощь, что наша семья защищена. Что сын уже, как говорится, нашу, уже с нашей стороны защищает это самое Украина. Украину. Первый раз он нас, конечно, сильно обманул, пришел в форму... Говорит, в шейте форму. Я говорю, а зачем ты форму принес? Он говорит, да еду в этот, на Каховку воду охранять. А потом последний день говорит, папа, ты можешь тайну хранить? Я говорю, а что такое? Я, говорит, еду в АТО. Я говорю, ты что? Тебе ж нельзя, ты срочник, тебе ж можно не ехать. Он, нет, я поеду. Это а Мы пришли до командира, командир говорит, и его согласие хочет, мы можем его оставить. Но он уже говорит, как он будет, типа, в глаза смотреть своим однополчанам и тому подобное. И, короче, он собрался и уехал. Ну, уже, думаю, второй раз не поедет. Когда приехал на ротацию, побыли они месяц, он говорит, все равно я буду ехать. И сейчас опять же звонит, говорит, если что, мы поедем опять. И вот счастлива мить. У дверь частины въезжают військовые машины. Бейцы радуют встречи с родными. Все нормально. Дай Бог, и будет лучше. Мы Мариуполь не сдадим. Живы, здоровы. Вон, Летюня. Папа, нахуй. да? Да, папинок. Вышукавшись, они принимают витание влады. Именно тогда встречали наши герои, также с фронта, вернувшихся. Вы свой долг перед Родиной, перед Украиной выполнили. Теперь долг выполнить мы должны перед вами. Наша задача не лозунгами, а именно словами и делом согреть ваши семьи и оказать заботу для вас. Поэтому... Со своей стороны, каждый военнослужащий, который будет возвращаться с фронта домой, будет получать психологическую реабилитацию, медицинское обслуживание. Мы сделаем так, чтобы были льготы на обслуживание ЖКХ, ваши дети бесплатно за ним были в садиках, а те ребята, которые, ну это касается всех военнослужащих, которые не найдут себя в работе, мы постараемся их трудоустроить. Мы сделаем так, чтобы вы по-настоящему чувствовали себя героями на нашей Херсонской земле. Время лозунгов прошло. Теперь надо доказывать любовь к родине делом. Бойцы військовой частины 3056 уже вторые побывали в АТО. Но сложнее было там, в первый раз. Здесь немножко легче, в том плане, что, как бы понимаете, раньше не было такого взаимодействия. Здесь сейчас уже все более-менее выстроено в единую структуру, есть единый командир, который дает определенные задачи, ставит. И поэтому в данной ситуации здесь проще, чуть-чуть проще. То есть, как бы, тобой руководят, и ты знаешь, что делать. Без страт війни не буває. Тож хвилиною мовчання згадали в цей день тих, хто не повернувся з поля бою. Бійці підкреслюють, що сьогодні всіх і військових, і мирне населення об'єднує єдина думка. Основна мисль це ніхто не хоче війни. Всім війна вже дуже сильно надоїла. Час лине, і сьогодні українська армія постала вже по іншому. Скажу дуже велике спасію волонтерам. Очень велике спасія. И государство сейчас начало очень ну, серьезно подошло к этой проблеме. То есть форма одежды, вооружение, экипировка сейчас нормально, на достойном уровне. Технику потихонечку тоже новую дают, обновляют полностью. Не сразу, конечно, все, но очень много уже дали. Все очень серьезно изменилось, кардинально изменилось. Подход другой уже у руководства. Вы знаете, мы раньше, и когда там были первый раз. Ми щоді действовали ді... по старим канонам, по старим, скажімо, учебникам, які ми учили життя вносить свої корективи. І ми учимося на ходу. Плохо, що учимся на крові, але по-другому не буває. Кардинальні зміни відбулись завдяки і потужному волонтерському рухові в Україні підтримки тилу. Она просто необходима, она важна, и наши герои должны ее ежесекундно ощущать, и тогда, когда они здесь, и тогда, когда они там, в зоне боевых действий. И наши волонтеры, общественные организации, предприниматели делают все, я могу даже уже с уверенностью сказать, даже для себя невозможное, для того, чтобы вот ту сторону Украины защитить, оберечь, чтобы те действия, которые сегодня происходят там, ни в коем случае не перенеслись на Херсонскую землю. Волонтеры, предприниматели, общественники это очень хорошо понимают и делают все невозможное возможное для того, чтобы вот тот беспредел, ту войну, которая сегодня есть там, не допустить на нашу землю. Сегодня они герои, а их матери про них говорят очень просто. Просто-напросто, значит, у нас такие дети закаленные, которые любят родину и хотят защищать ее, чтобы не досталось она никому. Зов Украины. И он говорит, мам, я поеду. Говорит, тут уже как бы ему сказали, что он поедет. Он приехал домой и говорит, мам, вы не ругайте, говорит, ну, я буду ехать еще второй раз. Вот. Ну, мы, конечно, не кричали, не ругались. Вот. Потому что в первый раз он нам не сказал. Когда на Майдане был, он тоже нам и мне, мне, по крайней мере, не сказал, потому что он там целый месяц был, я не знала. Вот. А потом, конечно, он от муж сказал, что он на Майдане. Украина на шляху великих измен и приятно, что на защите ее кордонов та интересов стоят мужні воины. Надо будет, поедем.